Друзья, всем привет! Сегодня поговорим о новых беспроводных наушниках от компании Roses Elza стоимостью $60. И приходят наушники в очень маленькой коробке с изображением наушников на лицевой части и названием этой модели Earfree i5. Ну а сзади указаны технические характеристики и перечислены возможности и функции этих наушников. И за звук в этих наушниках отвечает динамический драйвер диаметром 10 мм. Они получили сопротивление 32 Ом, у них имеется наличие Bluetooth версии 5.3, защита от воды IPX5 и, конечно, не обошлось без поддержки кодеков LDAC, AAC, MSBC и SBC. И заявлено время воспроизведения целых 50 часов, что очень круто. Теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. Мануал по использованию и настройке наушников, наушники и кейс, пенные амбушюры, которые покупаются отдельно, Type-C кабель для зарядки. Наушники очень легкие, в моем случае имеют серую расцветку и выполнены полностью из пластика, и они имеют, как по мне, очень знакомую для всех форму, которая, я думаю, должна хорошо подойти большинству пользователей в плане удобства. Ну и здесь у них находится сенсор для управления наушниками, и по умолчанию двойное касание приостанавливает либо возобновляет воспроизведение музыки, а тройным касанием правого и левого наушника мы можем переключать треки, то есть назад и вперед, а удержанием вызывать голосового помощника, если он вам, конечно, нужен. Ну и просто одно касание правого наушника увеличивает громкость, а коснувшись левой, мы можем ее уменьшить. Но немного позже я вам покажу, как в приложении для смартфона можно будет все более удобно настроить под себя. А приложение у этих наушников реально классное. Ну а тут у них располагаются контакты для зарядки наушников и очень небольшое отверстие под микрофон. Ну а на внутренней части находится маркировка канала, левый и, соответственно, правый, и акустическое отверстие для компенсации, чтобы когда вы вставляли наушники в уши, у вас не было эффекта вакуума, что очень важно. А вот звуковод тут, конечно, у этих наушников получился очень небольшим и очень даже коротким, и имеет овальную форму с небольшим бортиком и защитной черной сеточкой. И, конечно, не все амбушюры сюда хорошо подходят, поэтому я бы вам советовал либо докупить за $3 вот эти фирменные амбушюры Super NC200, либо купить широкие амбушюры Tanzu White Bore. Вот они прям идеально подходят к этим наушникам и цепляются реально очень надежно. И лично я прослушивал эти наушники именно с ними, так как в таком случае и звукоизоляция, и удобство использования было на высоком уровне, в отличие от комплектных и очень простеньких силиконовых амбушюр. Ну и кейс для зарядки наушников тут прям хорош, он очень прочный и достаточно увесистый, так как выполнен из алюминия и поддерживает быструю зарядку. И тут на крышке у него есть надпись Earfree, а на лицевой части можно увидеть небольшой логотип компании и отверстие под светодиод, показывающий зарядку и готовность к подключению наушников. Ну а снизу находится разъем Type-C и кнопка для сброса на всякий случай, если у вас возникли какие-то проблемы. Ну и, конечно, ребята, самое интересное кроется в приложении RoseLink, которое можно скачать как в App Store для iOS девайсов, так и в Play Market для Android девайсов. И после того, как вы включили Bluetooth на своем смартфоне, коннектимся к наушникам в приложении и получаем абсолютно полный контроль над наушниками. И здесь можно будет увидеть заряд наушников, поменять режим шумоподавления, в том числе и полностью выключить его или включить режим прозрачности, который, кстати, работает довольно хорошо, как и шумоподавление. И, например, шум пылесоса прям отлично убирается, и можно спокойно слушать музыку, например, при уборке комнаты. Но еще тут есть 4 готовых пресета эквалайзера: Pop, Hi-Fi, Rock и Light. И больше всего мне понравился Pop и Hi-Fi. Pop звучит более энергично и ярко, а Hi-Fi более нейтрально и аккуратно. Но единственное, жаль, что в приложении нету ручного параметрического эквалайзера, и было бы неплохо добавить
поставить его, например, с обновлением. Тогда было бы очень круто, я бы уже смог подкорректировать звучание этих наушников на свой вкус и, например, поделиться с вами моими настройками. Ну а также тут еще можно выбрать аудиопротокол, это AAC и SBC, либо LDAC, и можно включить игровой режим с низкой задержкой, что будет полезно уже для геймеров, понятное дело. Но еще здесь можно включить использование наушников сразу с двумя девайсами и, конечно, настроить кастомные нажатия. И лично я, когда получил эти наушники, я сразу переделал их под себя, сделав более удобное использование и, конечно, выключил голосового помощника, так как лично мне он вообще не нужен. И вот тогда стало намного удобнее пользоваться этими наушниками, так как я настроил их под свое использование, что и вам советую сделать сразу после их покупки. Ну а еще здесь можно включить автопаузу, которая работает таким образом, что когда вы достаете один наушник из уха, то музыка ставится на паузу, а когда вставляете обратно в ухо, то включается. Так что это кому-то точно пригодится, но я выключил. Ну и самое важное, конечно, это доступ к обновлению прошивки для наушников. Причем заметьте, что обновления для этого приложения и наушников приходят в последнее время прямо очень часто. За это от меня однозначно респект. Вот еще бы русский язык добавили в приложение, и было бы отлично. Ну а теперь давайте поговорим о том, как звучат беспроводные наушники Roses Elza Ear-Free i5. Вот так выглядит и график частотной характеристики, и как я и сказал ранее, лучший звук они выдают при использовании пресета Hi-Fi и Pop. Причем в режиме Hi-Fi мы получаем чуть больше низких частот, чем в Pop режиме, то есть это почти 10 дБ усиления низких частот, что очень даже хорошо, и если вы не явный басхэт, то вам этого определенно хватит. Да и в области нижней середины ситуация тут очень похожая, разве что используя пресет Hi-Fi мы получаем чуть больше веса и добавочной теплоты в этом диапазоне, а дальше можно заметить ослабление области верхней середины в режиме Hi-Fi, что лично мне нравится даже больше. Ну и здесь у них есть одинаковый пик на 8 кГц от измерительного микрофона, так что его даже не пугайтесь, это нормально и это будет всегда на любых наушниках. А вот то, что высоких частот в режиме поп заметно больше, это подтверждается как на измерении, так и на мой слух. С поп режимом эти наушники звучат реально куда более ярко и даже на мой вкус местами чересчур. А вот в режиме Hi-Fi мы получаем куда более нейтральное и уже более комфортное звучание. Поэтому я все-таки остановился именно на этом режиме. Но учитывайте, если вы любите более яркую и энергичную и местами более задорную подачу, тогда выбирайте поп-режим, так как в некоторых музыкальных жанрах это зайдет даже больше. Но давайте все же разберем звучание этих наушников более подробно. Низкие частоты в этих наушниках ощущаются как достаточно плотные и сбалансированные, с хорошей проработкой как саббаса, так и мидбаса. Саббас в этих наушниках обеспечивает приятную и необходимую глубину и весомость, но прошу заметить, не уходя в какую-то явную басхедность и не доминируя над остальными частотами, а мидбас в свою очередь звучит достаточно насыщенно, панчево и прозрачно, с подробной текстурностью и с вполне хорошей слышимостью сатурации у 808 басов и дисторшена у гитар. Атака на низких частотах получилась на удивление довольно быстрая и четкая, что особенно заметно уже в более динамичных композициях, так как удары барабанов передаются энергично и с прям такой должной упругостью. Особенно мне нравится, как очень явно и телесно выделяется панчевый кик в электронике, да и затухание баса умеренно короткое, благодаря чему бас остается собранным и довольно абстрагированным от средних частот, поэтому он никак не размывает и не мешает прослушиванию различных мелких деталей в сложных инструментальных композициях. И именно такой подход делает звучание низких частот универсальными и комфортными для длительного прослушивания. Я думаю, что этого количества низких частот должно хватить большинству слушателей. Ну а если вам, например, хочется получить еще меньше баса, тогда просто используйте поп-пресет. Ну а средние частоты сохраняют нейтральный и естественный теплый характер, излишне не доминируя и не отступая на задний план. И как по мне, они просто приятно вписываются в общий баланс, создавая комфортное и органичное звучание, без какой-либо вот этой добавочной неприятной энергичности и резкости в области верхней середины. При этом область нижней середины обладает хорошей плотностью и весом
бесом с небольшим оттенком теплоты, что особенно заметно на вокальных партиях и акустических инструментах, так как голоса звучат достаточно выразительно и насыщенно, с приятной глубиной и основательностью. Да и структурность и вот эта правильная собранность средних частот мне прям нравится. И для всего лишь одного динамического излучателя результат тут прям хорош. Да и прозрачность и вот эта свободность в середине меня прям радует. Поэтому наушники передают все детали с хорошей четкостью, сохраняя музыкальность своей подачи. И это позволяет наслаждаться нюансами в исполнении как вокалистов, так и инструментов без чрезмерного акцента на аналитичности. То есть вот эта грань между аналитикой и приятной музыкальностью тут выдержана очень хорошо. Причем и разрешение, как для беспроводных наушников, находится на достойном уровне, обеспечивая довольно четкую и тембрально достоверную проработку каждого звука, за счет чего в тяжелых композициях инструменты не сливаются в какое-то непонятное единое целое, а наоборот очень явно сохраняют свою индивидуальность и собранность подачи, хотя детализация в этих наушниках находится все же ближе к естественной, чем излишне подчеркнутой. Поэтому так получается, что средние частоты в этих наушниках это в первую очередь сочетание нейтральности, увесистости и прозрачности, которое как раз подойдет как для инструментальной музыки, так и для прослушивания вокально ориентированных треков. Ну а про более простые жанры, думаю, и так все понятно, что наушники с ними справляются вообще без каких-либо проблем. А вот высокие частоты звучат четко и аккуратно, с легким акцентом на деталях и вполне нормально сохраненной воздушностью и прозрачностью в подаче. И мне нравится, что они не стремятся быть какими-то агрессивными или чрезмерно яркими и светлыми, особенно в режиме Hi-Fi, что делает их комфортными даже при длительном прослушивании. Ну а если вы любите более энергичную и яркую подачу, то, конечно, попробуйте переключиться в поп-режим. Возможно, вам зайдет это больше. Я же все же любитель более нейтрального и достоверного звучания, без каких-то явных красок звучания, особенно на высоких частотах. Но тут уже понятное дело, это все зависит от вкусовых предпочтений, и благо несколько пресетов в приложении без проблем помогут вам подобрать подходящий характер звучания этих наушников конкретно для ваших предпочтений. Ну и тарелочки и перкуссия, стоит сказать, что передаются с хорошей разборчивостью и естественным затуханием, создавая ощущение вот этой правильно добавленной, но не гипер излишней воздушности в треках, так как все-таки здесь есть небольшой такой провальчик в области 13 кГц. И не забывайте, что высокие частоты как раз помогают хорошо расширить звуковую сцену, добавляя более лучшей пространственности и глубины. При этом я отмечу, что они не перегружают общую звуковую картину, оставаясь в гармонии с низкими и средними частотами. И поэтому благодаря такой правильной настройке верхние частоты подойдут тем, кто ценит баланс между детализацией и комфортом в звучании, особенно для жанров с обилием высокочастотных звуков, такие как классика или акустика, да и какие-то различные плохо записанные композиции эти наушники как раз очень даже хорошо переваривают. Ну и звуковая сцена в Roses Elza Ear-Free i5 впечатляет своей шириной и глубиной для недорогих беспроводных наушников. Она создает очень хорошо выверенное и четкое ощущение пространства, позволяя различать расположение как инструментов, так и вокала в трехмерной плоскости. Ширина сцены очень хорошо проработана, звуки ощущаются не просто только в центре, но и даже по краям, создавая эффект погружения, а глубина добавляет необходимой естественности в звучании, так как фоновые инструменты звучат так, будто находятся на некотором расстоянии. Основные элементы композиции передаются чуть поближе к слушателю, да и разделение инструментов находится на очень даже нормальном уровне, что делает музыку разборчивой даже в насыщенных и очень непростых аранжировках. И такая звуковая сцена особенно хорошо раскрывает жанры как симфонической музыки, джаза или различные живые записи. Но вывод у меня получился таков. Roses Elza Ear-Free i5 это очень хорошие беспроводные динамические наушники с поддержкой современных кодеков, защитой от воды, сбалансированным звуком и, самое главное, достойной автономностью. Ссылка на покупку этих наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Спасибо всем за просмотр, с вами был IC Genius, всем удачи и пока.